Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Воронов Виктор Алексеевич. Сегодня с нами Семен Михайлович Запольский. Почему? Мы сегодня хотим с вами поговорить немножечко о храпе. Храп – это очень важная патология для сохранения семейной жизни и вообще для, наверное, такого статуса человека. Что же мы можем сказать? Какие же причины храпа бывают? Скажите, Семен Михайлович. Причины храпа бывают в носу, в носоглотке, в глотке, гортаноглотке, а также гортани. То есть разные уровни поражения храпа. Вообще считается, что 80% причин храпа скрыто именно в лор-органах. Но есть, конечно же, и центральные причины храпа, и их не надо исключать. Как же мы можем понять, как же мы можем дифференцировать, на каком уровне причина храпа? Здесь есть сложности, Виктор Алексеевич, потому что во сне у пациента совершенно иное дыхание, нежели в течение дня. Соответственно, нам необходимо исследовать его в состоянии близком ко сну. У нас есть методика, называется слип-эндоскопия, которая позволяет посмотреть все отделы носа, носоглотки, глотки и гортани именно во время сна, точнее медикаментозного сна. То есть мы искусственно даем сон человеку и смотрим, что же у него происходит, на каком уровне он храпит. То есть смотрите, как наука шагнула вперед. Раньше мы просто смотрели обычный лор-осмотр, ухо, горло, нос, да, и понимали, что вот она кривая перегородка, и возможно она причина храпа, возможно она поможет. Вот она увеличенное мягкое небо, возможно здесь причина. Вот какое-то новообразование на голосовых связках. А теперь во время сна человеку делают эндоскопию, и на этой эндоскопии понятно, какой же участок западает, где же происходит этот тремор, либо перекрытие голосовой щели, и что же тогда делается? Все же виды храпа лечатся оперативно. Нет, все виды храпа, безусловно, не лечатся оперативно. С помощью методики мы можем посмотреть и понять вообще, подойдет ли пациенту хирургическое или все-таки мы будем избирать консервативную тактику лечения. Ну, то есть мы, конечно же, все хирурги и обожаем оперировать и делаем это неплохо, но, тем не менее, в той ситуации, когда хирургия не нужна, нам могут потребоваться и другие специалисты, в том числе, наверное, и стоматологи. Можно же выправлением челюсти, назначением капы, да, вернуть человеку дыхательное пространство. Да? А что делать в том случае, когда храп центральный? Куда человек в этой ситуации направляется? Мы, безусловно, отправляем человека к неврологу и специалисту-сомнологу. То есть еще специалисты-сомнологи, но в любом случае храп, так как основная причина это лор-специализация, начинается все-таки с лор-осмотра. А дальше уже лор-врач определяется, куда вас направлять. А если что, мы с Семеном Михайловичем к вашим услугам. Спасибо большое.